Привет, комрады! На днях я выложил видео, снимал его на этом самом месте, про то, что убежище от Морсо-Качански — это полная глупость. Ну, я решил для сравнения записать видео, какая температура будет от костра. Мне там выложили ссылку на какого-то фейкового выживальщика, который, судя по всему, не ночевал в этом убежище Морсо-Качански. У него в домике там плюс 30, где-то ближе к потолку. Я вот сейчас сделал одно видео, и сейчас вот еще второе хочу записать. Наверное, оба выложу, просто ради интереса. Здесь вот от костра 70 сантиметров приблизительно. Градусник я повесил, вот воткнул деревце, палку, и к ней привязал на той высоте, где примерно будет находиться ваше тело, градусник. Надеюсь, сейчас удастся заснять, телефон не перегреется. В прошлом видео просто телефон перегрелся, толком ничего снять не удалось. Опа. Градусник горячий. Ну, 50 с лишним, я думаю, все видели. То есть на расстоянии приблизительно в 70 сантиметров от костра. Вот показываю. Вот ставлю ногу, где градусник, и вторую к костру. Вот. То есть вот это вот один шаг, 70 сантиметров. Здесь больше 50 градусов. Костер небольшой совсем. Если костер был бы больше, все понимают, был бы жар больше. Если бы за спиной был навес, он бы тоже как бы аккумулировал немного, задерживал бы тепло. Вот подумайте, то есть у вас вот здесь вот, где градусник, может быть плюс 60. Если костер больше, то и больше может получиться. Ну, все очень приблизительно. Но даже если минус 30, например, у вас плюс 25 в том месте, где вы спите, отлично себя чувствуете. Зимой, когда я ночевал, например, там штормовка промокшая, брезентовая, или валенки, войлок, от них вот просто испаряется пар, как будто их каким-то утюгом нагревают. То есть вот здесь вот, где вы спите, жарко. Часто вам от костра приходится от его пламени, от его жара просто поворачиваться к нему спиной, потому что лицу, например, жарковато уже терпеть это. Ну, понятно, такую температуру. Давайте попробую градусник отвязать и посмотреть, сколько на нем градусов. Отнесу его в сторону. Температура, естественно, на нем начнет быстро падать. Блин, удержать его очень тяжело. Горячий. Ну, тут не видно, наверное, вот эту верхнюю часть. Но тут, судя по размерам, уехало там за 60 градусов. Вот так вот вверх. Ну, по 60 даже градусов. Сейчас температура, конечно, быстро падает. На земле он лежит на этой холодной штуке. Ну, то есть вот на расстоянии метра приблизительно 70-80 сантиметров от костра вы спите, и у вас плюс 60 нагревается ваша одежда. Сейчас плюс 5 вот было примерно утром. Я градусник положил вон там на пеньке. То есть час-два назад было плюс 5. Ну, сейчас может теплее. Ну, то есть если бы минус 30 еще от этой температуры, на градуснике плюс 60, минус 30 мороза, все равно у вас плюс 30. Это от небольшого костра. Если костер мощнее, то, естественно, вот тепловое воздействие тоже сильнее. Так что думайте, комрады. Оба эти видео я выложу, хоть они дублируют друг друга, но все равно. Костер здорово вам помогает. И никакие глупые суперубежища от замерзальщиков и пропадальщиков вам не нужны. Учитесь правильному. Пока. Заходите еще.